Всем привет! Многие мои знакомые просят показать создание ловушек на птиц. Сегодня я вам покажу, как несколько можно сделать ловушек на лесную птицу и попробуем ее поймать сегодня с вами. Не переключайтесь, будет очень интересно. Продвигаясь по осеннему лесу в поисках потенциального места, не могу не восхищаться красотой нашей природы. Нам нужно разобраться, где есть птичьи тропы, и найти удобное место для установки ловушки. Внимательно смотрим под ноги и по сторонам. Это место как нельзя лучше подойдет для установки ловушки. Это наклонное дерево отлично подойдет в качестве пружины для срабатывания нашего сторожка. А теперь нам нужно выбрать подходящие прутья для изготовления самой ловушки. Они должны очень хорошо гнуться. В этом случае нам сухие ветки не подойдут. Заостряем концы ветки с обеих сторон, чтобы было удобно воткнуть ее в землю. Для пробы изгибаем ее в виде подковы и следим, чтобы не сломалась. Втыкаем ее в землю прямо под нашим деревом пружиной. Следующим этапом из сырой ветки изготавливаем сторожок. Другую ветку берем немного подлиннее, так как она будет служить нам в качестве запорного механизма. А теперь нам понадобится суровая нитка. Желательно, чтобы она была темных тонов, для того, чтобы ее не сильно было заметно. Хотя у многих птиц моногамное зрение, но лучше подстраховаться. Привязываем нашу нитку на сторожок. Да, желательно в этом случае сделать небольшую прорезь, прямо посередине. Я никогда не был специалистом по вязанию хитроумных узлов, поэтому завяжу так, как умею. Другой конец веревки привязываем к нашему дереву пружине.
Теперь взводим в боевое положение, или, как правильно говорится, настораживаем нашу ловушку. Берем еще один небольшой кусок веревки для того, чтобы изготовить петлю, которая будет непосредственно ловить нашу птицу. Раскрываем пошире петлю и размещаем ее на нашей запорной планке, так чтобы она свободно висела. Другой конец привязываем к верхней части нашей веревки, чуть выше сторожка. Вот так примерно будет срабатывать наша ловушка. Берем небольшой кусочек хлеба, желательно мякоть, предварительно утыкав ее различными семенами. Здесь может подойти все, что угодно. Гречка, проса, любые семена, какие мы можем найти в нашем быту. Теперь остается ждать, пока кто-нибудь не поймается в нашу ловушку. А мы просто пойдем и прогуляемся по осеннему лесу. Через 2 часа идем проверять нашу ловушку. Ловушка сработала. На конце веревки сидит перепел. Перепелка – это самая многочисленная и самая распространенная куропатка. Ну вот, ловушка наша сработала. Отлично. Неожиданно для этих мест. Перепел. Также нам встретились кряквы, но их таким способом не поймать. Здесь немножко нужна другая ловушка. А это будет в следующем видео. Теперь нам нужно найти подходящее место для разведения нашего бездымного костра. Для начала выкопаем в земле углубление 30-40 сантиметров в диаметре. А теперь с подветренной стороны выкопаем поддувало. Поддувало – это очень важный элемент. Он позволяет полностью устранить дым. Все готово. Теперь разведем костер. Чтобы дыма не было, ветки должны быть полностью сухими.
Такой костер часто называют костром диверсантов. Но для нас важно его практическое применение. Углубление в земле будет равномерно распределять жар для того, чтобы приготовить нашу куропатку. Как видите, дым практически отсутствует, но полностью его все-таки устранить не удастся. Вот таким образом я ощипал куропатку, и теперь я ее буду готовить на углях. И, конечно же, соли или каких-либо приправ у меня нет, поэтому буду готовить как есть. Благодаря тому, что угли находятся в углублении, жар распределяется равномерно и приготавливает нашу куропатку со всех сторон. Запах уже идет просто невыносимый. Я думаю, минут 30 и будет уже все готово. Ну вот, понадобилось буквально 20 минут, и наш перепел готов. Попробуем теперь. Мясо прожарилось равномерно и полностью готово к употреблению. Вкус невозможно передать словами. Приятного аппетита! Не буду вас долго мучить созерцаниями моей трапезы. Насыщение приходит моментально и тянет на лирику. Будет новый день сегодня, будет 1000 дорог. Только ты, мой друг турист, не ищи ни в чем подвох. Сердце рвется на природу, и понять его нельзя, потому что с пешеходом вместе кружится земля. Отлично! Теперь нужно все вернуть на место, так как было в природе до того момента, как мы сюда пришли. Ну вот, любой диверсант может позавидовать. Никто теперь не догадается, какой здесь был пир. Ну вот, дорогие мои, сегодня мы успели сделать ловушки, поймать перепела, приготовить его, поиграть на укулеле. Заодно научились разжигать бездымный костер. А вам я желаю всего самого хорошего. До встреч, до новых. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока. Пока-пока. Осень – прекрасное время года. Время возможностей и ожиданий. Ожиданий нового видео, которое будет в следующий четверг. Всем пока.